Нежнейшая сочная рыбка за 15 минут. Для этого смешай 30 мл растительного масла, столовую ложку горчицы французской и чайную ложечку меда. Все перемешиваем. Выкладываем стейки рыбы в лодочки из пергаментной бумаги и сверху добавляем наш соус. Отправляем в духовку на 15 минут, и рыба готова. Просто нежнейшая сочная рыбка. Приятного аппетита! Подписывайся на меня, чтобы видеть больше моих рецептов.